Всем привет, дорогие друзья! Это новый ролик по метели. Еще один хоррор. Уже плейлист буду делать. Потому что да, нужно делать плейлист. Начать игру. Вот тут начнем за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые Ребята, если что, можете промотать. И вдруг мне показалось, Потому что я буду в лесу слушать. кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кажется, ее обновили, потому что раньше я не помню, чтобы она такая... О, да, тут уже елку поставили. Ребят, извините, если я динамик выкурю, потому что тут играть нужно быстро. Игра на логику. Что? Нужно выбираться отсюда. Что это было? Что это было? Уже молоток нашел. Надо привыкать к управлению. Ребят, вы это видели? Метель какие-то баги. Так, метель, не расстраивай меня. Ну и, конечно же, Новый год! Ребят, ставьте лайк, если ждете Новый год. Обязательно ставьте. Иначе он придет за вами, да. Веревку эту не скидываем. Непривычно с управлением этим. Шарим пока. Я помню, что там надо делать. Берем. Черт. Кто это там шумит? Ну точно не я. Что ж еще тут можешь шуметь? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Что за лаги, метель? Я не понял. А чего это? Мне интересно просто. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Валяй. Спасибо. Я так и не знаю, для чего пилка по металлу, для чего она нужна. Что нам надо делать? Напомню, надо сюда заходить. Нет, нужно провод перемотать. Количество. Так страшный динамик, пожалуйста. Включаем эту. Ох, пароль я не знаю. Ой, господи, что я нажал? Как там? Я не помню, блогера смотрел. Понятия не имею. Давайте в подсказки посмотрим. Я это пропущу, ребят. Меня зовут Макс. Вот это я не пропущу. Максим, здорово. А теперь это пропущу. А как понять, где север, запад, восток, юг? Понятия не имею. Почему не видно рекламу? Смотри. Хочу за рекламу. Пропустить рекламу. Это я пропущу. Ой. Погнали. Тут чисто. Просто надо забрать. Чисто. Чисто. И тут чисто.
Так. Сейчас будет быстро действовать, ребята. Еще могу закрыть динамик. Кстати, ребят, это 3 глава, да. Мы будем вон той вот клетке. Вон там, вон она. Давайте, ребята, я могу закрыть динамик случайно. Походу, я его и закрою. Ой. Твою же мать! Какого черта? Бежим. Дверь закрыть. Выключить панель. И побежали. Ничего не забыл? Не, ничего не забыл. Ну, ребят, пока он идет, могу вас попросить поставить лайк, подписаться на канал. Ну и, конечно же, написать комментарий. Какая вам рубрика, например, нравится больше всего? Закрой рот, я разговариваю. Какая рубрика вам больше всего нравится? Да закрой ты рот! Какая рубрика вам больше всего нравится? Напишите в коммент, пожалуйста. Видимо, показалось. Мне показалось. Тебе все кажется. Шпильку сюда вставили. Крутим. Бери. Гаечный ключ. Может потом по метели спидран сделаю, когда полностью ее пройду. Погнали. Отключим и все, больше не надо. Отключим. Ага, болторез. Так. А он не принес ключ. А что делать? Я не знаю, что делать. Он не принес ключ. Ломать стену. Твою же мать! Кто это там шумит? Он просто еще пока не принес рычаг. Закрыть. Этот момент я просто пропущу. Я его решил не пропускать, потому что я знал, что он его принесет. А вот это тоже можно не пропустить. Это мой экстремал, конечно, ребят. Я уже вышел. Так, дверь открыть, лифт включить. Черт! Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Ага. Вроде. Давай, быстрее. Да все нормально, не кипишуй. Так, ребята, снимать станов. Либо вы написали уже комментарий, какая ваша любимая рубрика? Давайте, пишите. У вас есть на это 5 секунд. Раз, 2, 3, 4 и 5. Ну, если не написали, то страшно. Буду закрыть какие-то лаги внутри. Ага! Где ты, черт возьми? В лифте. Так, надо будет спасти там девушку. Будь ты проклят! Сам будь проклят. Я что-то YouTube канал есть. Я не хочу быть проклятым. Ебай. И крутую музычку на задний фон. Ребят, мы прошли первую главу. Потом нас ждет какая? Продолжим. Потом нас ждет Эмили, а потом Юджин. Юджин это, кстати, блогер один.
Ладно, ребят, на этом будем заканчивать. Всем до скорых встреч и пока-пока.